Значит, вот он у нас таунхаус, просторный холл, возможно, как использование для зоны гардероба верхней одежды, гостевой санузел. Вот так вот он выглядит. Также здесь установлен радиатор, окно, инсталляция. Это холл. Холл также можно использовать как зону гардероба. Также есть еще зона для хранения, это ниша под ступеньками. Из общего холла перемещаемся в кухню. Вот так вот выглядит у нас кухонная зона. Кухонная зона с выходом на внутреннюю террасу. И также зона внутреннего двора. Перемещаемся на второй этаж. Можно обратить внимание, что очень просторный холл, ничего нигде не тесно. Очень большая и широкая входная группа. Перемещаемся на второй этаж. Нас опять встречает широкий холл с возможностью использования как зона гардероба для одной спальни и для второй спальни. Здесь у нас две спальни. Спальня номер 1. Общий холл. Здесь у нас уже хозяйский санузел объединенный с душевой инсталляцией. Место под полотенцесушитель.